Как подготовить участок для сада? В любом случае участок нужно перепахать, хорошенько продисковать и вдоль, и поперек. Потому что вам нужна дышащая почва и максимально ровный горизонт поверхности. Не забывайте, что вам и вашим внукам ездить по этому саду 60-80 лет. Считается, что вы делаете газон на своем приусадебном участке. Для борьбы с сорняками в подготовительном сезоне участок нужно прогербицидить. Как только выстрелят первые сорняки после дискования, нужно снова продисковать, как только сорняки засохнут. Теоретически можете уже сажать сад. А как делали это мы, расскажу вам в следующем ролике.